Вот японский термостат на 88 градусов. Получается, вот эта вещь, ее пришлось отсюда извлечь. Она стояла бабышкой наоборот. Вот так стояла. А на заводском термостате она стоит, получается, вот таким образом. Вниз висит. Чтобы не рисковать, я все сделал как по заводу. Взял с термостата со своего, снял вот эту бабышку и установил ее именно вниз, чтобы она висела. Вот. Потом родной пятак отсюда я вытянул и поставил со своего родного термостата летнего вот эту вот вещь. Она один в один встала. Конус даже есть на ней. Она как запирает, получается, слегка колечко. Вот. И в этой резиночке я сделал небольшую выборку именно вот под вот это место. Чтобы, когда стояла, получается, было подальше вот эта пимпочка от резиночки, чтобы чего доброго она ее не цепляла. Это все переделки. Обтачивать снаружи не пришлось. Ставится прям идеально с этой резинкой в корпус термостата. Поэтому проблем нет. Единственное, когда ставишь, надо вот этой бабышкой его поставить, ну, желательно вот в эту сторону, вот так. Ориентировать его на вот эту заглушку. Ну, все.